Каштаны все еще цветут. Вот такой ветер, ужас. Вырывает телефон прямо. Сломала. Сегодня 17 мая 2022 года. Очень сильный ветер на море. И температура воздуха где-то градусов 20. Больше. Ветер сильный, прям выбивает телефон из рук. Восстание. Уважаемые жители и гости города Таганрога, в целях профилактики травматизма помогайте пожилым и маломобильным гражданам при проходе по салону трамвая. Не забывайте уступать места пожилым людям, маленьким детям и инвалидам. Площадь Восстания. Следующая остановка – Музей градостроительства и быт города Таганрога. Ветер такой, что ломает ветки. Прямо ужас какой-то. Вообще погода, такое впечатление, что не конец мая, а конец апреля. Холодно. Надеемся, наладится погода. Сейчас пора ирисов. Ой, ветер какой жуткий ветер. Кошмар. Это ирисы цветут красиво как. Это сортовые ирисы. Прям чудо расчудесное.
посмотрите, какой сильный ветер. Это вот информация будет для тех, кто хочет переехать. Тут такие ветра, не редкость. Но это еще и не самый сильный ветер. Да, бывает и крыши сносят. Прямо ураганные ветры бывают здесь. Котя, ты пришла помогать мне, да? Куда ты идешь по клавиатуре? Манюнь.